Слава Україні! <ривіт> Харківського громадського суведа. Беручи <ривіт> до уваги, що бюджет Харкова у 2014 році складав 6 мільярдів гривень. Ми пропонуємо у 2015 році спрямувати 2% від цієї суми, тобто 120 мільйонів. защиту від террористической загрозы, Тех решений, которые были приняты 24 декабря. Вот эти документы они нам выдали. Показали, что мы имеем право заходить. Нас Сейчас не пускают. пускают, просто не пускают. <реклама> город квадратного метра, а это из э, зданий, где размещены казино и горные... ...платы в объеме 7,3 э, совместно во всех э, благоспособностях территории, в зависимости... ...что мы только что приняли бюджет города Хайкова на 2015 год. И то, что касается денег выделения на оборону Хайкова, во-первых, мы не считаем, что Хайков находится... Зоне АТО это первое. И второе. У города Харькова, вот именно у городского совета, нет сегодня никаких подразделений, и мы не финансируем сегодня, кроме одного единственного, то, что касается переселенцев. Обороной Харькова должны заниматься военные. Есть государственный бюджет, который финансирует сегодня Министерство обороны, Министерство внутренних дел, те структуры и подразделения, которые сегодня принимают участие в АТО.